Когда у мужчины возникает проблема с эрекцией, он идет в интернет, в надежде на то, что там он найдет уникальное волшебное средство, чтобы решить эту проблему. Но все заключается в том, что 95% из предложенных средств не работает. И в очередной раз мужчина, попрощавшись с ценной суммой денег, горестно вздыхает и ищет новые и новые пути решения проблем. А я скажу сегодня о том, какие же в повседневной жизни продукты ты можешь кушать, чтобы хотя бы косвенно влиять на синтез своего собственного тестостерона. Но перед тем, как я начну перечень продуктов, а их всего будет 3, я скажу на то, что не стоит делать ставку на какие-то волшебные пилюли, мази, припарки, средства, добавки. Если у тебя плохой сон, например, и ты с утра встаешь разбитый, и у тебя мало сил, ты не выспался. Если ты ворочался всю ночь. Если у тебя кистевой захват меньше 50 килограммов на динамометре, а толщина подкожно-жирового слоя ниже пупка больше 5 сантиметров, то, конечно, если ты не нормализуешь это, естественно, тестостерон не будет повышаться ни за счет чего, если только мы не говорим о гормонозаместительной терапии. И начну я с чисто мужского продукта, это чеснок и лук. Да, чем же он уникален? Это такая горечь со специфичным запахом, и она часто ассоциируется именно с мужским продуктом. Сало, борщ горячий, горчица, чеснок – это все, что вызывает такой приток эндорфинов и очень нравится многим мужчинам. Но на самом деле он снижает уровень кортизола. А кортизол – это гормон стресса. За счет чего он снижает? Есть в чесноке такая добавка. Одна называется алиин, а вторая – аллициназа, фермент. Когда они соединяются, вот когда чеснок просто лежит зубчик, ничего не происходит. А когда мы раздавливаем и режем, появляется резкий запах, и в этот момент соединяются эти два вещества, и получается аллицин. Аллицин – это то вещество, которое вот пахнет, которое мы чувствуем, которое долго выветривается. И вот это вещество, оно как раз снижает уровень кортизола. А кортизол и тестостерон, он образуется из одного предшественника, из холестерола. Так вот, если человек испытывает хронические перегрузки, у него стресс и так далее, кортизола образуется много, и тестостерон, соответственно, падает. То есть они-то как чаши весов. Если кортизола много, тестостерона мало. Второй продукт, то, что можно употреблять каждый день, и он действительно кладезь полезных микро- и макроэлементов, а также витаминов, это грецкий орех. Особенно его перепонки. Вот эти перемычечки, которые между самими ядрами, они очень богаты йодом. То есть даже делают некоторые настойку на них. Эти вещества, а там витамин А, витамин Е, витамин С, ПП, группы В, цинк, магний, селен и йод. То есть те вещества, которые непосредственно участвуют в образовании собственного тестостерона. Витамин А и Е в сперматогенезе. То есть витамин А он стимулирует образование новых сперматозоидов, а витамин Е вообще считается витамином потомства. То есть не только увеличивает образование сперматозоидов, но и улучшает их подвижность. То есть они становятся быстрее, выше, сильнее. Поэтому это очень важный продукт, и в повседневной жизни мы можем это употреблять. Плюс там цинк и селен, которые действуют на антибактериальный местный иммунитет простаты. Они в синтезе тестостерона участвуют и в том, что повышают местную сопротивляемость простаты, то есть профилактирует образование простатитов. Поэтому этот продукт незаменимый на столе у мужчины. Сколько же можно есть? Норма орехов в день 30 граммов. Это примерно где-то 5 орехов. Больше не нужно, потому что они очень калорийные, и там уже больше жиров содержится. То есть много переборщить по колоражу не нужно. Вот, а 5 штук вполне допустимы. И третий продукт, благодаря которому ничего вышесказанное не имеет смысла, потому что если не будет его в рационе, ничего не будет всасываться, все пройдет транзитом через кишечник и не образуется тестостерон. Вернее, он образуется, но не в больших количествах. А перед тем, как я скажу этот третий продукт, я приглашаю вас в закрытый телеграм-канал. Если тебе интересно такой сложный процесс, как эрекция, и те механизмы, благодаря чему она нарушается, те причины и самое главное, приемы самопомощи, которые ты можешь сам делать для того, чтобы вернуть свою эрекцию, разобраться в проблеме и быть уже подкованным. Что употреблять, что не употреблять. Ссылка будет в описании. Приходите, у нас очень познавательно. А я перехожу к третьему, самому главному продукту. Это животный белок. Если не будет ни жирного мяса и жирной рыбы, то не будет переносчиков для тех питательных веществ, которых вы едите. То есть, что я имею в виду?
Когда мы кушаем, белки, они как переносчики берут эти питательные вещества, микро, макроэлементы, витамины, то есть все то, что мы кушаем, аминокислоты, и транспортируют для того, чтобы из этих больших кирпичиков сделать маленькие кирпичики, которые у нас в организме. Строительство новых клеток, синтез новых гормонов, ферментов там, и так далее. Все это происходит благодаря животному белку. Поэтому 4 раза в неделю мясо птицы. Нежирное это что? Курица, индейка, перепел, ну кролик может быть, но не птица. И жирная рыба. Жирная рыба это и селедка, и форель, но только дикая, не искусственно выращенная, а дикая. Многие спрашивают, а можно ли речную рыбу? Речная рыба, она тоже полезна, просто проблема в том, что она много засорена и загрязнена, то есть она паразитозом болеет часто. Поэтому если вы уверены до конца, что эта рыба хорошо термически обработана, то есть вы ее хорошо приготовили, и в морской хватает паразитов, но и в речной чаще это встречается, то вы можете и речную рыбу употреблять. Итак, в рыбе содержится и омега-3, которые необходимы для наших сосудов, и в целом, и для мужчины, в частности, для сосудов половых органов. Потому что омега-3, они защищают внутренний слой половых артериол. Если они защищены, не атеросклероз тогда не страшен. Растяжимость артериол идет полная. Здесь уже, профилактика атеросклероза за счет приема жирной рыбы. Это омега-3, это витамины А, это витамины ПП. То есть все, весь кладезь микроэлементов и витаминов содержится в нежирном мясе и в жирной рыбе. А я желаю вам полноценно и правильно питаться, и тогда ваш тестостерон и будет образовываться, и будет работать на полную катушку. С вами была Ирина Леонидова.